Ты ведь знаешь правила. Дьявол не может находиться за пределами ада. У Пресподней должен быть король. Демоны без твоего контроля могут вырваться на волю. Прошу прощения за беспокойство, повелитель. Я повелитель душ и сердец. Так, ко мне еще никто не подкатывал. Что такой грустный, дьявол? Анна перестала отвечать на мои сообщения. Плохие новости, мой повелитель. Адское пламя погасло. Люцифуг принял ваш образ. Хватит притворяться, дьявол. Я сразу узнала тебя. Ты тоже принял образ человека, но я все равно тебя узнал. Как? Тебя трудно не узнать. Мессия! Я вернулся! Мы возвращаемся в ад! Мне здесь очень нравится.